Приветствую, с вами доктор Константин. Сегодня у нас такая тема видеоурока: кашель во время сна. Ну, понятно, если это хронический бронхит, тяжелый бронхит, острый бронхит, человек-курильщик, это понятное дело. У человека хронические заболевания верхних дыхательных путей, нижних дыхательных путей, это понятно. Здесь объяснение можно найти. Но когда человек замечает за собой, что он начинает кашлять во время сна, он начинает что-то искать в себе, что не так. Первое, на что вы должны обратить внимание: время вашего кашля. Не поленитесь, загляните в часы, посмотрите. Частенько кашель во время сна происходит в тихую ночь. Это частенько с 11, точнее считается тихая ночь с 12 до 3 утра. Понятно. В это время чаще всего господствуют два меридиана: желчного пузыря и меридиан печени. Но больше здесь, скажем так, уязвим меридиан печени. Смотрим, пожалуйста, данный меридиан полностью контролирует грудную полость любого человека, любого. Потому если у человека есть, либо появляется кашель во время сна, пожалуйста, обратите внимание на свой меридиан печени. Ну, конечно же, здесь и меридиан желудка играет огромную роль. Почему? Смотрим, внутренний канал, пунктирная линия рядышком проходит. Он вместе встречается с меридианом печени, который мы вам показали. Через данную точку Е13ЦХУ мы можем остановить данный кашель методом расслабления. Данную точку следует расслаблять. Но если кашель уже начинает у вас появляться частенько, сразу говорю, без диагностики 12 меридианов тяжело будет определить, откуда исходит воспалительный процесс, либо процесс слабости, вялости ваших меридианов, которые вы должны потом будете восстановить. Спасибо за внимание.